В своих проектах мы стараемся каждый сантиметр использовать с пользой. И если где-то есть возможность сделать системы хранения, даже небольшие, не глубокие, мы стараемся их делать. Вот, например, здесь от нажатия мы открываем вот такой пенал, в котором тоже можно что-то хранить. Например, здесь будет располагаться пылесос Dyson, который будет вешаться сюда. Здесь для него специальные розеточки. Это очень удобно. Открыл этот пенал, взял пылесос, повесил его обратно, закрыл. Очень удобно, очень функционально и, что самое интересное, не занимает дополнительного места. То есть мы выкроили вот это вот местечко как раз-таки для вот этих вот задач. Подписывайтесь прямо сейчас, ведь у нас очень много интересного и полезного для вас.